Наша група забезпечує супровід та коридор для евакуації мирних мешканців. Це категорії людей похилого віку, жінок з дітьми. Сейчас говорить будешь. Первое дня три назовут это возле этого бахнуля, возле хаты тут. А вот это вот ночь, вот это и вот это, и там дальше вот два с двух сторон. Там ближе еще тоже. -то. А много людей остается еще вот здесь, по улице по два, да? Там больше это старики. Старики, больше, да? А с детьми уже немножко повыезжали? Да, то там в городе только остались. В городе, да, в городе еще много. А ты остаешься здесь, смотришь за кем-то? Ну вот с мамой и женой. Да сделай все Куда? Знаете, мошка, как детина. Своих не мать, а мошка, как дитё. Четвертый раз набиваем целлофаном. Я только в среду принесла, и оббили целоком. В среду. Мне уже спидно туда ходить. Она говорит, ики в среду брала. Ну, то что я их не кушаю, смешно, что я целоком. Ну, что... а -а -а. там, там а -а -а -а. Ну, казала Лена, в Новоселовке там, где она договорилась. Бабушку с нашу там не обижай. <хит> да, мы нет, тут нет, дружно, нет. мы нет, за бабушкой. А По соседству прожили вместе, а я... Страшное, страшное. Это вообще какой-то свет, как то как вот значит, молния. Страшное. И в ваш дом попало, да? Да, и раньше попало в дом. И вот сегодня, вообще. Фух, ой, дай бог. Да, не думали мы, что мы так будем жить. У нас было 600 килограмм картошки. Разобрали? Улетело. Людям некуда ехать. Люди бы уехали. Я бы поза просто поза поза позастилать. Солдати-подарки, сестрі, брату і мені, і овочі. тушонку, гушонку, масля. Українська армія і бійці українські вони не ховаються за спинами місцевих мешканців, вони, навпаки, прикладають цих зусилля, аби убезпечити їх від обстрілів і аби вони залишилися живими.